Привет всем, кто ждет наступления Нового года! В этом году случилось много разных событий, радостных и, к сожалению, очень грустных. Однако желаю, чтобы ничто не нарушало твой внутренний покой. Знай, все обстоятельства учат нас искать Бога и всецело полагаться на Него. Друг, пусть твоя жизнь, несмотря на трудности, будет наполнена невероятными открытиями, увлекательными фильмами и вдохновляющей музыкой. Хочу пожелать тебе радости и поделиться классной песней от группы For Kenyan Country, которая так и называется Joy – радость. В ней цитируется библейский стих из 22-го псалма. «Даже если я пойду в темноте долины смерти, не страшусь зла, потому что Бог будет со мной». Ссылка на песню и перевод текста в описании. Выбери путь света, путь радости. И всегда помни, как важно ежедневно общаться с Богом, молиться и читать Библию. И пусть тебя вдохновляют удивительные библейские герои. Желаю мира в твоей стране, в твоей семье и в твоем сердце.